Как было сказано, меня зовут Павел Калоша. Ինչպես ասվեց, ես Պավել Կալոշան եմ. Я пастор из Беларуси. Ես հովիվ եմ Բելարուսիայից. Я также еще преподаю в институте, в библейской школе. Ես ասված շնչյան դպրոցում նաև դասավանդում եմ. И это уже моя четвертая поездка в Армению. Սա չորրորդ ճամփորդությունն է Հայաստան. Я не знаю почему, но мое сердце так вот привязано к Армении. Ես չգիտեմ ինչն է պատճառը, բայց սիրտս կապված է Հայաստանի հետ. Передаю вам привет от нашей церкви. Ես ողջունել եմ ձեզ բերել մեր եկեղեցուց. Мы сейчас здесь, я сейчас здесь, а наша церковь в Беларуси молится за нас. Ես հիմա այստեղ եմ, իսկ իմ եկեղեցին Բելարուսիում աղոթվում է մեր համար. И прямо сейчас у нас тоже идет служение. О, հենց այս պահին մեր մոտ է ծառայություն ընթանում. И примерно в это время тоже началась проповедь. О, հենց այս նույն ժամին սկսվեց պատգամը. Поэтому давайте обратимся к страницам Библии. Եկեք վերադառնանք Աստվածաշնչյան էջերին. Я хочу, чтобы мы с вами прочитали молитву, которую записал апостол Павел. Ես ուզում եմ, որ միասին կարդանք աղոթքը, որ գրել է Պողոս առաքյալը. Апостол Павел написал много посланий, правда? Շատ ուղերձներ է գրել Պողոս առաքյալը. Но одно из этих посланий было адресовано в церковь, которую он сам открыл. Բայց հողում նամակներից մեկը ուղված էր այն եկեղեցուն, որը որ ինքը բացման հեղինակն է եղել. Церковь в Ефесе. Ефесացիների եկեղեցին. И в этом письме христианам Ефеса апостол Павел упоминает две своих молитвы в первой главе и в третьей. Այս նամակում ինքը երկու աղոթքի է վերադառնում, որը գրված է в первой главе и в третьей. Առաջի և երրորդ գլուխներում. И когда вы придете домой, просто уделите этому внимание, это очень интересно, то, о чем апостол Павел молится. Երբ որ վերադառնաք տուն, խնդրում եմ, որ ուշադրություն դարձնեք, որտեղսի կարևորը այն, ինչի մասին խոսում է Պողոս առաքյալը. Но сегодня я хочу, чтобы мы прочитали молитву из третьей главы. Բայց ուզում եմ այսօր կարդանք աղոթք երրորդ գլխից. И я попрошу Рузанну, она сразу зачитает по-армянски. Մի անգամից հայերեն կկարդամ Եփեսացիների 3 գլուխ 14-ից 19 համարները. Սրա համար կրկնում եմ, իմ ծունկերը մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի հոր առաջին, որից ամեն նահապետություն երկնքումը և երկրումս անուն է առնում, որ իր փառքի հարստությամբ է ստա ձեզ, որ զորությամբ հաստատվիք իր հոգու ձեռովը ներսի մարդումը, որ Քրիստոսը հավատքով բնակվի ձեր սրտերումը և դուք սիրով արմատ գցած և հաստատված լինեք, որ ամեն սուրբերի հետ իմանաք, թե ինչ է լայնությունը և երկայնությունը և բարձրությունը և խորությունը, որ ճանաչեք Քրիստոսի սերը, որ ամեն գիտությունից գերազանց է, որ Աստծո ամեն լիությունովը լցվեք։ Ամեն։ Итак, апостол Павел пишет людям в церкви, которую он открыл. Այսպիսով, Պողոս առաքյալը գրում է մարդկանց եկեղեցուն, որը որ ինքը բացել է. Он помнит большинство из них по памяти, по именам. Ինքը անուններով յուրաքանչյուրին հիշում է. Возможно, он вспоминает их лица. Հնարավոր է հիշում նաև դեմքերը. Но в каких условиях это апостол Павел писал письмо? Բայց ինչ հանգամանքներով է նամակը գրել Պողոս առաքյալը? Он сидит в тюрьме. Ինքը նստած է բանտում. И нам по жизни иногда кажется, что человек, сидящий в тюрьме, нуждается сам в заботе. Մենք ոնց որ հասկանում ենք մեր հասկացողության մեջ, այն մարդը, որ նստած է բանտում, ինքը կարիք ունի իրան հասկանալու. У нас сейчас в Беларуси много хороших людей сидят в тюрьме. Մեր մոտ Բելարուսիայում շատ լավ մարդիկ հիմա ներկապային նստած են բանտում. И другие люди со свободы пишут им письма словами поддержки. Ու ազատության մեջ գտնվող մարդիկ քաջալերանքի խոսքեր են գրում իրանց. Они говорят, не переживай. Մի անհանգստացի. Победа будет за нами. Հաղթանակը մերը կլինի. Ты все пройдешь. Դու ամեն ինչի միջով կանցնես. Срок тюрьмы обязательно закончится. Բանտարկության ժամկետը անպայման կավարտվի. И те люди, которые сидят в тюрьме, скажите, им приятно получать такие письма? Ինչ եք կարծում, այն մարդիկ, ովքեր բանտում նստած են, իրենց հաճելի է նմանատիպ նամակներ ստանալը? Приятно. Իհարկե. Потому что они в тюрьме сидят, и когда приходит письмо, им приятно его читать. Որովհետև երբ իրանք բանտում նստած են, գալիս է նամակը, իրենց հաճելի է դա կարդալ. А сейчас давайте вспомним про апостола Павла. Եկեք հիմա հիշենք Պողոս առաքյալին. Он сидит в тюрьме. Ինքը նստած է բանտում. И пишет ободряющие письма своим христианам. Ու ինքը գրում է քաջալերական խոսքեր իր քրիստոնյաներին. Удивительно. Հետաքրքիր է, զարմանալի է.
И, конечно же, были письма, когда он просил прийти того ученика или другого ученика к нему на помощь. Но в то же самое время сейчас мы читаем, что он поддерживает ефесян. Он не плачет, он не в депрессии. Ինքը դեպրեսիայի մեջ չի, լաց չի լինում. Он наоборот источник вдохновения для других. Այլ ինքը աղբյուրն է ոգեշնչման ուրիշների համար. Второе, что мы видим в этой молитве. Երկրորդ բանը, որ մենք տեսնում ենք այս աղոթքի մեջ. Ну, когда мы просим о себе молиться, мы очень часто просим помолиться за что? Երբ մենք ինչ-որ խնդրում ենք աղոթքի, խնդրում ենք, որ ինչ-որ բանի համար աղոթեն, չէ՞ հաճախ. За здоровье. Օրինակ, առողջության համար. И это хорошо, когда мы просим церковь помолиться о нашем здоровье. Это շատ լավ է, երբ մենք եկեղեցում խնդրում ենք աղոթի առողջության համար. Иногда мы хотим построить дом, а денег нету, и мы просим помолиться за это. Հաճախ մենք ուզում ենք տուն կառուցենք, գումար չունենք եւ խնդրում ենք, որ աղոթեն դրա համար. Иногда у нас нет работы, и мы просим об этом помолиться. Հաճախ չունենք աշխատանք, խնդրում ենք, որ աղոթեն դրա համար. Но мы читаем, что апостол Павел не молится ни про машину, ни про дом, ни про корабль. Но как вам кажется, апостол Павел о важных вещах писал или нет? И он говорит, я прошу Отца, чтобы он дал вам утвердиться в духом его. Որ ես խնդրում եմ Հորը, որ ինքը տա հաստատվեք հոգու մեջ. Чтобы вы могли укорениться и утвердиться. Որպեսի միրոպե կներեք Քրիստոսի հավատքով սրտերում եւ դուք որ դուք սիրով արմատ գծված եւ հաստատված լինեք. Оказывается, апостол Павел видит в своей трудности какую-то возможность для других людей. Այսինքն Պողոս Առաքյալը տեսնում է իր դժվարության մեջ հնարավորություն ուրիշ մարդկանց համար. Он понимает, что самым важным для людей не является деньги. Որ ամենակարևորը մարդկանց համար չի հանդիսանում գումարը. Не является жильё. Չի հանդիսանում բնակության վայրը. Внимательно услышьте меня, даже семья не является самым важным. И даже небезопасность жизни. Он говорит, я молю Бога, чтобы Он вам что-то помог сделать. Что мы знаем о церкви в Ефесе? Первое, апостол Павел провел там почти 3 года. Второе, написано, что когда он там был, не только Эфес узнал об Иисусе Христе. Но вся область узнала об Иисусе Христе. Не только в Гюмри проповедовалось, но во всей Армении проповедовалось Слово Божие. Дальше что мы знаем? Пробуждение было такой силы, что языческие бизнесмены начали беспокоиться за свой бизнес. Христиане не молились, Господи, закройте языческие мастерские. Просто христиан так стало много, что они не покупали эти языческие безделушки. И бизнес начал закрываться. Они даже пошли к мэру города. Пожалуйста, вмешайся. Что мы знаем еще? Мы знаем, что когда пробуждение началось, люди всякие колдовские книжки начали выбрасывать. И этих колдовских книжек было на 50 тысяч драхм. У вас драмы, значит драхм. Это мер драмов, асум, 50 000 мот аржек унелет гиркера.
Вы знаете, это тяжело перевести на сегодняшние деньги. Գիտեք, այդ գումարը շատ դժվար է փոխել հիմիկվա գումարով. Но принято считать, что один человек за год зарабатывал 300 դրամ. Բայց հաշվում են, որ տարվա մեջ մեկ մարդը 300 դրամ, 300 դրամ, 300 դրամ էր աշխատում. И теперь 50 тысяч разделите на 300. Это получается больше, чем 150 лет одному человеку работать. Такое пробуждение было. Люди соприкоснулись с живым Богом. Люди соприкоснулись с настоящим Богом. Они уже не держались, вот тут я верю в Иисуса, а в кармане колдовской амулетик. Знаете, иногда люди, называющие себя христианами, так поступают. В воскресенье свечку ставят, а в субботу к гадалке идут. В воскресенье десятину кладут, а в среду гороскоп просматривают. Но так не было в Ефесе. Они так соприкоснулись с Иисусом, что они решили, для нам нужен только Иисус. Поэтому они продавали все свои колдовские книжки и амулеты. И именно вот этим людям, сейчас представьте, какие они были христиане хорошие. Пишет апостол Павел. Я хочу, я молю, чтобы вы были укоренены и утверждены. И казалось бы, Павел, ну это если бы это были новообращенные, то можно было бы им сказать, вам нужно укорениться и утвердиться. Но это были уже христиане, через которых Бог действовал. Это была огромная церковь. Сила Святого Духа являлась там. Но как вам кажется, апостол Павел промахнулся? Я думаю, нет. И он написал, я хочу, чтобы вы были укоренены и утверждены. Мы немножко позже скажем, в чем. Что значит быть укорененным? Что значит? Корни, чтобы были. Корни. Все правильно. Айо, чисто. Я, когда в Беларуси проповедовал, многие молодежь уже даже не знает, что значит укорененный. Укорененный — это значит пустившие корни глубоко. Современная наука насчитывает 6 функций корней. Ժամանակակից գիտությունը ինքը 6 գործողություն է արմատացած բանի ցույց տալիս. Я не думаю, что апостол Павел хотел привести урок по ботанике. Ես չեմ մտածում, որ գիտական ինչ-որ դասընթաց էր ուզում ինքան անցկացնել Պողոս Առաքյալը. Ну вот две самые главные функции корней. Բայց երկու կարևոր ֆունկցիան, որ կատարում է արմատը. Первое – это закрепление растения на почве. Я не знаю, есть ли в Армении такое растение. В Беларуси точно нет. Но я видел по телевидению. В Израиле есть такое растение перикатиполе. Оно выглядит как сухой куст. Почти круглый.
и у него нет корней. У инка армат чуни. Поэтому, когда дует ветер, оно начинает крутиться и побежало в одну сторону. Когда ветер с другой стороны, оно начинает крутиться в другую сторону. Почему? Нет корней. С другой стороны, вот здесь точно вы видели. Хастат эстер дук теселек. У вас, я смотрю, красивые горы вокруг. Шат герецик сарер унек. В Беларуси нет ни одной горы. Гитек беларусиям воч мисар чика. Ну как, у нас есть одно название, Минская гора, но это 300 метров высоты. Минский сар кочма байц это агин херуя. Но здесь вы явно видели. Байц дук хастат эстер теселек. Гора. Сар. И наверху стоит дерево. И невозможно понять, как оно там стоит. Потому что это камень, это не земля. Но дерево пустило глубоко корни. И какой бы сильный ветер ни был, это дерево стоит. Оно держится. Апостол Павел пишет в другом послании и говорит, чтобы вы не были колеблемы ветром учения. Волнуемы ветром учения. Сегодня в христианском мире так много учений. А как появился интернет, так вообще это так популярно все стало. Включил YouTube. Одного проповедника посмотрел. И думаешь, вау, как классно. И тебя ветром. В одну сторону. Включил другого проповедника. Он тоже красиво говорит. И тебя покатило в другую сторону. Апостол Павел говорит, я молюсь, чтобы вы были укоренены. Чтобы у вас были корни. Чтобы вас не шатало с одной стороны в другую сторону. Для этого тебе необходимо пустить корни в истину. И немножко позже я скажу, что за истину. И вторая функция корней это обеспечение питанием дерева. Вы сами понимаете, нет корней, нет роста. Потому что корни позволяют доставать влагу из глубины. Корни позволяют питание доставать. И знаете, в нашей жизни бывает так. Бывает хорошее время, когда ты чувствуешь откровение Божьего Слова. Ты чувствуешь помазание Святого Духа. Ты только дома склонил колени, как просто Господь покрыл тебя. Слезы текут. Ты слышишь голос Божий в сердце своем. Он меняет тебя. Ну, скажите честно, вы всегда чувствуете такой период? И именно в такие периоды помогают что? Корни. Которые, с одной стороны, не дают тебе качаться со стороны в сторону. А с другой стороны, помогают тебе питаться в такие тяжелые времена пустыни. Второе слово, которое говорит апостол Павел, это утвержденное. Это слово говорит, имеющее надежный, крепкий фундамент.
фундамент. И вот две функции фундамента, основные функции. Երկու հիմնական գործողությունը, որ հիմքն անում է. Фундамент позволяет нести нагрузку стен здания. Հիմքը ինքը կրում է ամբողջ շենքի ծանրությունը. Чтобы строить здание в высоту. Որպեսզի ավելի բարձր կառուցվի շենքը. А второй отвечает за устойчивость и защищает дом от колебаний. Երկրորդը ինքը պաշտպանում է տունը, պաշտպանում է, որ ինքը չշարժվի, ամուր մնա, ամրությունն է. Итак, первое позволяет строить дом в высоту. Այսինքն առաջինը թույլ է տալիս տունը բարձր կառուցվի, երկարություն ունենա. Конечно же, в нашей жизни мы хотим построить свой собственный дом. Իհարկե, մենք մեր կյանքում ուզում ենք կառուցել մեր անձնական տունը. Один этаж, два этажа. Մի հարկանի, երկ հարկանի. Мы хотим, чтобы у наших детей были комнаты. Որպեսզի մեր երեխաները ամեն մեկ իր ննջասենյակ ունենա. Возможно, даже дети приведут свою семью к нам домой. Հնարավոր է երեխեք իրաց ընտանիքները բերեն մեր տուն. Забор. Ցանկապատ. Такой травка, пару деревьев абрикосов. Хотел, мы кани тирани царер. Гранат растет, ну все красиво. Нурачум, а мы ничего гретик. Дом – это место, в котором мы ожидаем найти укрытие. Тун, ворменг, а кенкалуменг, ворписи, тексент, ну все пашпам вазлиненг. И чаще всего, когда нас спрашивают, что ты возьмешь, дом или квартиру? Шатачах, я формес харцену, месе пакан тунка верцнес те бна шенкум бнакара. Мы возьмем что? Дом. Менка верцненг се пакан тун. Я вырос в доме. Ես սեփական տանն եմ մեծացել։ А моя жена выросла в квартире. Իսկ կինս բնակարանում շենք։ И она говорит: «Я не хочу дом, я хочу жить в квартире». Ինքը ասում է, ես չեմ ուզում սեփական տանն ապրեմ, ուզում եմ ապրեմ շենքում։ Ну вот мы были женаты несколько лет, 5 лет, наверное, и часто ездили к родителям моим в дом. Մոտ մի 5 տարի ամուսնացած էինք ու հաճախ գնում ենք իմ ծնողների տուն հյուր։ И она говорит: «Павел, у вас тут так тихо». Асма Павел, стеренкан ахарага. Говорит, гзанчика. Давайте, давай молиться за дом. Ари аго тенсе пакантан хамар. Но царство Божье больше похоже не на частный дом. Асо аркаютюне хачахнеман чи сепакантан. Знаете, царство Божье похоже на многоэтажку. Асо аркаютюне вонсор барсра харкани шенкианеман. Когда каждое новое поколение строит на основании предыдущего поколения. Аска нор серунда каруцума эн мега мюсивра. Апостол Павел в послании к Тимофею говорит, что я построил свою часть. Պողոս առաքյալը Տիմոթեոսի ուղերձում գրում է ես իմ Не построил, пробежал свою часть этой. Он говорит: «Есть им марафон արդեն վազել եմ». А теперь говорит: «Я хочу передать кому-то другому». Իսկ հիմա ես ուզում եմ հանձնել մեկ ուրիշի. В послании к Ефесянам апостол Павел пишет, что христиане должны быть утверждены на основании апостолов и пророков. То есть, по сути, Царство Божие предполагает не столько много маленьких домов вокруг, когда каждое поколение не хочет общаться с предыдущим поколением. Была одна церковь, появилась новая, откололась. Կար եկեղեցի առաջացավ, մեկը առանձնացավ. Потом в этой, которая откололась, выросла другая церковь, тоже откололась. Էս ով առանձնացել էր, իրանից աճեց եկեղեցի եւ առանձնացավ մեկ այլ եկեղեցի. И вот так вот мы строим свои царства вокруг. Եվ ահա մենք այսպես մեր արքայությունն ենք կառուցում մեր շուրջը. А царство Божие строится один этаж над другим. Բայց Աստծո արքայությունը կառուցվում է մի հարկը մյուսի վրա. На основании апостолов и пророков. Հիմքը առաքյալներն ու մարգարեները. И вот для того, чтобы этому зданию выстроиться вверх, что нужно? Нужно надежный фундамент. И чем выше здание ты хочешь построить, тем более мощный фундамент тебе необходимо заложить. Наша церковь вот построила здание свое. Мэр Екатерина и Яшенька Каруцет. Но у нас город наш город стоит на местности там, где болото. Мэр Карака говорит: «Ну, мамитер, вортер, вож чахича авели».
И очень неустойчивая почва. Поэтому нам пришлось забить 73 пятиметровые сваи в землю. Ой, 73. И когда к нам приезжают гости, они смотрят, вот, 7-метровое здание, ой, какое красивое, 7 метров потолки. Галисен, Мартик, Наймен, 7 метров потолок, Барцера, Растага, смотри, о. Я говорю, вы знаете, что туда забито еще 5 метров, и потом только залит фундамент полметра. У гитек, вор метру кес бановель, 5 метр банов, фундамент, хим калецвацендех. Я обычно это говорю, только сейчас представил, что это практически такое же здание вниз мы забили. Yes, мишт сапатнен, батима паткерацрети, вор нуин чапов неркев мен химкенк арел. Для чего? Инчи хамар. Для того, чтобы здание стояло надежно. Ворписи шенка вели хастак аран шаржвелу камни, хастатун камни. Я думаю, здесь именно в Гюмри, которая тоже пострадала от землетрясения, вы особенно понимаете важность надежного фундамента. Якашажи пачаров Гюмрин вор тужеля, ес мтацумен вор дук гитек химки амрутюн ничкан каревора. Самое высокое здание в мире, Бурдж-Халифа. Амена, что? Бурдж-Халиф это название. Ха, Бурдж-Халиф, я самое высокое здание в мире. Амена барцер шенка ашхарум. В Арабских Эмиратах. Арабакан абанумает, Дубайума. Кто знает, сколько в высоту? Гитек ов гити барцутюн ичкана. 828 метров. Почти километр. 828 метров. Утарюрксан ут километра, метра барцутюна. Метр. Я не могу это представить. Я чем карум паткерастам са. Тут километр идешь, идешь и устанешь. Ми километр гнум гнум хокнум эс. А тут почти километр в высоту. Из кестер грете мег километр барцрутюн. Но знаете, что им позволило это построиться? Гитек инч на ирянс тультавэл сакару цель. Они забили сваи вниз. Сваи в землю забили. Сваи просто. Ну, столб в землю. Мят, амужа бетоне сюнерен неркева авели арел. Как вам показать? Вот диаметр этой сваи 1.5 метра. Вот у меня здесь метр. Има мод метр айс. И вот так вот, допустим. А, советстер. Вот это хастуцюна. Диаметр сваи. Представляете? Это бани хастуцюна. Это диаметр сваи. 45 метров в длину. Карасун, сорпец, карасун хинг метр е полутюнуни. 200 штук. Еркухарюр хат. Друзья, апостол Павел говорит, что нам необходимо тоже сделать себе надежный фундамент. Я вам напомню слова Иисуса, который сравнивал мудрого строителя, который построил свой дом на камне, с тем, кто слушает Божье Слово и исполняет. Поэтому, друзья, нам необходимо быть, пустить корни и построить фундамент. И вот здесь вопрос, на чем же мы должны построить свой фундамент? Во что мы должны пустить свои корни? И апостол Павел говорит, чтобы вы были утверждены и укоренены в Божьей любви. Апостол Аракиал нас мавордук арматацац у хастатвац линек асто сировра. Я думаю, что это крайне важно. Если апостол Павел из тюрьмы пишет об этом, это крайне важно. Если апостол Аракиал бантис грума эсугерца, если мы тацумен ворса цайрахех каревора. Когда мы не понимаем откровение Божьей любви к нам, мы не понимаем Бога. Ефор менг ченг хасканум асто хайтнутюна мэр хандеп мэнг чэнг хасканум ассун. Мы начинаем переживать за себя. Мэнг сксумэнг апрумнер унэнал мэр хандеп. Мы начинаем переживать за наших близких. Мэнг сксумэнг анхангстанал мэр материмнери. Мы не доверяем Господу. Мэнг чэнг вэстахум ассун. Почему? Инчу.
мы не знаем откровения Божьей любви. Մենք չենք իմանում Աստծո սիրո հայտնությունը. Знаете, на что это похоже? Գիտեք, սա ինչի է նման? Я не знаю, как у вас в Армении, у нас в Беларуси иногда так происходит. Некоторые дети в школе получают двойку. И они не идут домой. Они боятся, что папа с мамой их будут бить, наказывать. И они уходят из дома. И они пропадают. Родители плачут, бегут в милицию. Просят найти их. Почему? Потому что дети — это самое дорогое для них. Но ребенок думает, что за двойку его будут бить. Откуда это? Ребенок просто не знает Божьей, отцовской любви или родительской любви. Апостол Павел говорит: «Я хочу, чтобы вы были утверждены и укоренены в Божьей любви». Но что такое любовь? Когда мы спрашиваем молодых людей, они говорят, что любовь — это бабочки где-то внутри живота. Ко мне приходят пары, мы, говорит, хотим жениться. Я спрашиваю, почему? Люблю. Я говорю, а что значит «люблю»? Ну, пастырь, у меня вот здесь что-то вот внутри. Я говорю, это мацун. У тебя внутри. Конечно же, мы понимаем, что любовь должна проявляться в такой романтике. Но любовь — это что-то большее. Когда я только-только ухаживал за своей женой, и уже мы были жених-невеста. Она жила в Минске, я жил в другом городе. 250 километров между нами. И всего лишь один раз в месяц у меня был выходной, чтобы я мог приехать на свидание. И вот настал этот радостный день. Я приехал в Минск. Мы договорились встретиться на нашем месте. Я прихожу на это место. Ее нет. Но я же люблю. Я же мужчина. Я подожду. 5 минут прошло, ее нет. Но я же благородный мужчина, я подожду. 10 минут нет. Ничего. Я подожду. 15 минут ее нет. А у нас в Беларуси, если ты на 15 минут опаздываешь, то это уже наглость. Я думаю, ну ничего себе, я 250 километров проехал, а ее нет. Я звоню ей, говорю, ты где? Она говорит, я стою на нашем месте, тебя жду. Я говорю, так это я стою на нашем месте, тебя нет. Ах, есть кангнац мэр вайрум кеш дучекас. Она говорит, я уже минут 20 здесь стою, тебя жду. Есть ксаропе кангнац кезем спасум. Я спрашиваю, а где твое место? Есть асмем ко вайра вортега. И она там называет точку, которая может быть в 2-3 километров от меня. Инка меня от кейта асум вор ерку ерек километр, та ерек чорс километр херуя иранит. И знаете, что произошло? Гидек инштер унецав. Бабочки в желудке у меня понесли меня к ней. Гидек питерниктен им пори меч инстаран депи иран. И я побежал. Ес вазати. Бегу и думаю, а зачем я побежал? Тут же метро ходит. Ес вазум и масум, и че амарем вазум, стэ метро я ашхатум. Почему? Инчу. Бабочки внутри. Вот это романтика. Романтика ка. И это должно быть. Евда пять калини. Но вы знаете, если бы сейчас это произошло. Гита гета химат да тариуненар.
Вы извините, но я бы поехал на метро. Гитэ, ес метроев кгэнай канэрэк инц. Представляете, взрослый мужчина что-то несется по Минску, еще арестуют. Тагамарт вор вазума Минсков, карай наев дзерпакалэл. Сейчас что, я ее не люблю? Инча хима иран чем сиру? Люблю. Сиру мэм. Вы знаете, я люблю подходить к своей жене и говорить, Ирина, я тебя люблю. Гитэк, инц хачэли амотэнам кнэчэс, асэм, Ирина, ес кэс сиру мэм. Мою жену зовут Ирина, у нас пятеро детей. Им кнэчану не Ирина, я мэнк хинг ерэханэр унэнк. И я к ней подхожу и говорю, я тебя люблю. Ес мотэн мэм, асэм, ес кэс сиру мэм. Подхожу через полчаса и говорю, Ирина, я тебя люблю. Кэшам хэйто мотэн мэм, асэм, Ирина, ес кэс сиру мэм. И она знает, что я ее люблю. Но однажды она повернулась ко мне и сказала, спасибо, что ты мне это говоришь. Но не мог бы ты мне еще помочь. Потому что ей была важна помощь. Друзья, любовь это не только романтика. Это не только эмоции. Любовь – это, в первую очередь, действие твоей воли. Это поступок. Апостол Павел говорит, я хочу, чтобы вы были укоренены и утверждены в любви. В Божьей любви. Так что же такое Божья любовь? Неужели Господь испытывает какие-то бабочки внутри себя? Нет, друзья, Господь отправил своего сына на Голгофский крест. Он отправил его, потому что он любит меня, Рузан и каждого из вас. И вот в этом действие Божьей любви. Это не просто слова «я тебя люблю». Хотя порой нам приятно слышать это Божье слово к нам в сердце. Но это конкретное действие Бога. Который отдал своего единственного сына на Голгофский крест. Это действие. И наш Бог не жалеет об этом. И мы должны понимать два таких фактора. Умирать страшно, правда? Но мы с радостью умрем за того, кого любим. Самому легче умереть, нежели видеть, как твой близкий страдает. Но наш Небесный Отец видел, как страдает и умирает Его Сын. И в этот момент, когда, знаете, мы видим, когда кто-то чужой причиняет боль нашему близкому, у нас возникает ненависть к этому чужому человеку. Но когда люди причиняли боль Иисусу Христу, Бог Отец смотрел, и у Него не было ненависти. Почему? Потому что Иисус это было действие любви. Бога. Второе, что мы должны понимать. Иисус не просто умер. У Него не просто остановилось сердце. Он не просто умер из-за старости. Иисус Христос был казнен самой страшной казнью на планете Земля. Его распяли на кресте. Такой казнью наказывали самых страшных и презренных преступников. Таким образом, друзья, апостол Павел молится о том, чтобы христиане пустили свои корни,
сделали свой фундамент կառուցեն իրենց հիմքը на понимании того, что Бог нас любит. Այն հասկացողության վրա, որ Աստված մեզ սիրում է. Повернитесь друг к другу и скажите: Бог тебя любит. Պատտվեք մեկդ մյուսին ու ասեք: Աստված քեզ սիրում է. И это не просто слова. Եվ սա լոգ բառեր չեն. Это конкретное действие. Սա կոնկրետ գործողություն է. И вы знаете, если он это сделал 2000 лет назад, то сегодня, в 21-м столетии, он не отказывается от этой любви. Он продолжает любить людей. Он продолжает любить меня. Он продолжает любить каждого из нас. И Библия говорит, что Он возлюбил нас еще тогда, когда мы были грешниками. Так неужели Он перестанет любить нас тогда, когда мы Его дети? Скажите, у вас идеальные дети? Может быть, дети пастора самые идеальные дети? Не рассказывайте мне, у меня пятеро. И почему-то действие, ты же ребенок пастора, на них не работает. Давайте честно, мы, может быть, не самые лучшие дети Бога. Но радостная новость, знаете в чем? Он продолжает нас любить. И этого ничто не заменит. А означает ли это, что мы можем вести себя, как хотим? Может, мы можем грешить, Бог все равно нас любит. На это отвечает следующее апостол Павел. Он говорит, я хочу, чтобы вы укоренились и утвердились в любви Божией. 17 стих. Как мы сможем утвердиться? Верою вселиться Христу в сердца наши. Ինչպես կարող ենք մենք արմատանանք Քրիստոսը հավատքով բնակվի մեր սրտերում? Что это значит? Ինչ է սա նշանակում? Христу поселиться в нашем сердце. Որ Քրիստոսը բնակվի մեր սրտի մեջ, ինչ է նշանակում? Кто-то ответит? Ինչո՞ւ մեկը կպատասխանի. Всяким действием вспомнить Иисуса, правильно. Но когда мы говорим, Иисус поселился в моем сердце, чаще всего мы имеем в виду покаяние, да? И мы даже обращаемся к грешникам и говорим, тебе надо, чтобы Христос поселился в твоем сердце. Слышали такие слова? Говорили их? Но дело в том, что Павел пишет верующим людям. В большущую церковь, в церковь, которая благовествует, в церковь, в которой есть чудеса и знамения, и он говорит, чтобы Христос верой поселился в вашем сердце. Так что же это означает? Дело в том, что слово «вселиться» означает не приехать как гость, а поселиться как житель, как хозяин дома. Я приехал в Армению, меня очень хорошо принимают. Мы вчера сидели, кушали. Было так все вкусно. Много травы. И я говорю, будет ли вкуснее там, в раю? Но я всего лишь гость. Я приехал, завтра уеду.
А Павел говорит, верую вселиться Христос означает, чтобы Христос пришел и стал полноправным жителем нашей жизни. Что это означает? Часто человек принимает Христа в сердце при покаянии. Но он позволяет жить так, как он жил до этого. Там немножко согрешил. Там немножко согрешил. Ты покаялся? Да, я покаялся. Это как с армянским народом, все христиане. Но живет ли Христос в твоем сердце? Не просто заходил в гости, живет ли? И апостол Павел говорит, я молюсь о том, чтобы Божий Сын Иисус Христос пришел в сердце каждого из вас. Не просто как гость, но как житель, как господин. И тогда, когда твоя жизнь будет полностью подчинена Иисусу Христу, когда ты будешь советоваться с Христом перед каждым выбором, тогда ты сможешь пустить свои корни в любовь Божию. Построить фундамент свой на любви Божьей. И вот когда ты поймешь эту глубину Божьей любви, тогда конец 19 стиха звучит следующим образом. Исполнится всей полнотой Божьей. Որ Աստծո ամեն լիությունով լցվեք, կկատարվի Աստծո լիությունը. Друзья, вся вселенная не вмещает нашего Бога. Ընկերներ, ամբողջ տիեզերքը չի տեղավորվում, տեղավորում մեր Աստծուն չի տեղավորում իր մեջ. Но человек, впустивший Христа в свое сердце, բայց մարդը, որ Քրիստոսին թողում է իր սրտի մեջ, укоренившийся и утвердившийся в любви Божьей, ամրացած ու հաստատված Աստծո սիրո մեջ, сможет познать полноту Божьей любви, կարող է բացահայտել լիությունն Աստծո սիրո, и исполнится Божьей полнотой, которую не вмещает вселенная, և կտեղավորի Աստծո լիությունն իր մեջ, որ ամբողջ տիեզերքը չի կարող տեղավորել. И апостол Павел, сидя в тюрьме, он не просил, слушай, передай мне чай и семечек. Он не просил, ну поддержите меня, знаете, как мне тяжело. Он сам был помощником для своих учеников. Почему? Потому что вот эта полнота Божья наполняла его. И он понимал Божью любовь, что никто и ничто в этом мире не сможет причинить ему вреда. И я, друзья, молюсь и призываю вас пройти этим путем. Чтобы вам исполниться Божьей полнотой. Чтобы вам познать глубину Божьей любви. И тогда какие бы ветры в этом мире не проходили, какие бы землетрясения не случались, вы будете теми, кто будет дарить Божью любовь, Դուք կլինեք այն մարդիկ, ովքեր որ կպարգևեն Աստծո սերը, Божий мир, Աստծո խաղաղությունը. Вы будете помогать другим. Դուք կօգնեք մյուսներին. Будучи укоренёнными и утверждёнными. Լինելով ամրացած ու հաստատված Աստծո սիրո մեջ. И давайте мы обратимся к нашему Господу. Եկեք մենք դիմենք մեր Աստծուն. С просьбой. Խնդրանքով. Приди в моё сердце. Արի իմ սրտի մեջ. Как хозяин. Ինչպես Տեր Տիրակալ. Помоги мне пустить свои корни. Օգնիր ինձ իմ արմատները խորացեմ. В твою любовь. Քո սերը. Помоги мне заложить фундамент на твоей любви.
Օգնիր ինձ կառուցեմ իմ հիմքը քո սիրո մեջ։ Давайте будем молиться. Եկեք աղոթենք։ Друзья, положите себе руку на сердце. Ձեռքերը դրեք ձեր սրտերին։ Просто попросите: Господь, помоги мне укрепиться в твоей любви. Ուղղակի խնդրի, որ ամրանաս իր սիրո մեջ։ Помоги мне познать твою любовь. Օգնիր ինձ հայտնաբերեմ քո սերը։ Возможно, вы не можете простить сейчас, потому что вы никогда не познавали Божьей любви. Միգուցե դուք չեք կարողանում հիմա ներել, որովհետև չեք ճաշակել Աստծո սերը։ Вы познали Господа как владыку. Դուք որպես Տեր եք իրան ընդունել։ Он для вас царь. Ինքը ձեր համար թագավոր է։ Но познайте его сейчас как любящего отца. Բայց ճաշակեք իրան ինչպես սիրող հայր։ Он любит вас. Ինք սիրում է ձեզ։ Прямо сейчас да приходит это исцеление. Ուտող հենց հիմա հոգու բժշկությունը գա։ Духом Святым своим Господь изливайся. Սիրելի Տեր, քո Սուրբ Հոգով հիմա հեղվիր։ Дух Святой, говори каждому из нас. Սուրբ Հոգի խոսիր մեզ այն յուրաքանչյուրիս հետ։ Созидай наши сердца. Դասակարգիր մեր սրտերը։ Помоги нам осознать то, насколько ты нас любишь. Թույլ տուր բացահայտենք, թե դու ինչքան բացահայտենք, հասկանանք, թե դու ինչքան ես մեզ սիրում։ Твою любовь ничто не отменит. Ու քո սերը ոչինչ մի կողմ չի դնի։ Единственное, что ты ждёшь от нас. Միակ բանը, որ դու մեզանից ակնկալում ես։ Это искреннее покаяние. Դա ճշմարիտ ապաշխարությունն է։ И чистота в жизни. Ու մաքրությունը կյանքի։ Я прошу тебя, владыка. Ես խնդրում եմ Господи, наполни наше сердце сейчас. Տեր, լցրում ես սիրտը հիմա։ Говори к нам. Խոսիր մեր հետ։ Я прошу тебя, Господь, помоги нам. Ես խնդրում եմ քեզ, Աստված, օգնիր մեզ. Понимать и воспринимать тебя как любящего отца. Որ հասկանանք ու ընկալենք քեզ ինչպես սիրող հայր. Может быть, наш физический отец, он был жесток. Միգուցե մեր ֆիզիկական հայրը մի քիչ խիստ է. Или мы даже не знаем нашего физического отца. Միգուցե մենք չգիտենք մեր ֆիզիկական հորը նաև. Помоги нам открыться тебе. Ուղղակի օգնիր մեզ բացվել քեզ. Окунуться в эту твою любовь. Որպեսզի խորանանք քո սիրո մեջ. Исцели наше сердце. Բժշկի մեր սրտերը. Восстанови наше сердце. Վերականգնիր մեր սրտերը. Помоги нам с этого момента. Օգնիր մեզ այս վայրկյանից. Жить новой жизнью. Ապրենք նոր կյանքով. Жить жизнью победы. Ապրենք հաղթական կյանքով. Жизнью доверия. Վստահության կյանքով. Жить жизнью помощи другим. Ապրենք օգնելով ուրիշներին. Молюсь во имя Иисуса Христа. Աղոթում Իսուս Քրիստոսի անունով. Ամեն. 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 Благослови вас Господь. Օրհնի Աստվածս.